Друзья, хочу от лица всех клиентов нашего магазина сделать видеоотзыв. Ни от кого мы отзывы так и не получили в видеоотчете, но все в один голос говорят определенные вещи о такой позиции, как сироп Деларон, который в основном покупают для детей, хотя он предназначен также и, конечно же, для взрослых и также оказывает чудесное воздействие. Сама я, сколько лет мы его представляем в своем магазине, больше 10 лет, ни разу им не пользовалась. Но дело в том, что никогда как-то нам не довелось так серьезно лечить кашель. Ни себе, ни детишкам. Слава богу, никто не болел серьезно. Но те, кто болели и активно покупали Деларон и заказывали именно его, говорили определенные вещи. Во-первых, цена. Такая бутылочка, которая в объеме, какой здесь объем, сейчас посмотрим. Даже не знаю, где-то 200 миллилитров, наверное. 100 миллилитров, вот на коробочке написано, 100 миллилитров стоит 150 рублей. Согласитесь, для сиропа за 150 рублей это вообще смешная цена. Прием употребления для взрослых – это 2 чайные ложечки в течение еды, 2 раза в день. Для детей 1 чайная ложечка, также 2 раза в день в течение еды. Так, первая цена. Второе – это, конечно, отсутствие побочного воздействия. Знаете, сейчас купишь лекарство, и такая побочка, что и пить боишься. Здесь никакого побочного воздействия. Внутри в такой коробочке есть прекрасная аннотация с полным составом, где вы можете убедиться в натуральности состава и то, что здесь присутствуют принципы аюрведы. То есть лекарственный сироп основан на принципах аюрведы, сочетания чудесных лекарственных трав. В основном это водные экстракты, поэтому я не буду это зачитывать. Везде это водный экстракт листьев адатоты сосудистой, надземной части базилика священного, плодов терминалии белерики, коры акации аравийской, хвои пихты, корня куркумы длинной, корня солодки, надземной части фиалки душистой, смеси плодов перцев, плодов фисташки, плодов перцев, плодов фисташки, мяты садовой, гвоздики, корицы цейлонской, сахароза. Конечно, здесь есть бензонат натрия, но согласитесь, что из всех компонентов единственный бензонат натрия. В этом ничего страшного есть, потому что все-таки должен быть какой-то консервант, и многие, я знаю, пьют газированные напитки, там везде есть бензонат натрия, и об этом не беспокоятся. А желающие придраться к чему-то, кто сомневается в аюрведической медицине, видят бензонат натрия, например, иногда в чаван-праш добавляют маленький процент, в Деларон сироп. Но, ребята, вы очень часто пьете газировку, где везде бензонат натрия, и вообще об этом не беспокоитесь. А тут такой маленький процент, поэтому можно не беспокоиться. Поэтому это второй момент. Это натуральный состав. Первая цена – натуральный состав. Третье – это эффект, конечно же, потому что мамочки, которые покупали, они говорят, что классный эффект. Ребенок реально перестает кашлять, и появляется вот это свободное дыхание, которым здесь указано на упаковочке. И его можно, кстати, пить даже просто для профилактики. Например, тем людям, у которых профессионально это, для инструкторов, тренеров, педагогов, директоров, кто очень много активно говорит с подачей энергии, напрягая связки голосовые. У них профессионально это при напряжении, поэтому сиропчик можно иметь просто как такое спасение. Что еще? Это, конечно же, вкус. Потому что многие говорили о том, что ребенок отказывается в магазины сиропы пить. Здесь прекрасный вкус, поэтому все спокойно это употребляют, и детишки пьют, и все хорошо. Я хотела открыть одну бутылочку и показать вам,
как выглядит этот сироп. Дело в том, что весной, когда начинается период тепла и влаги, возникает такой момент, что нам особенно важно контролировать наше питание. Потому что если это будет питание также влажное, не подсушивающее тело, то, скорее всего, если мы рано разделись, то весной, скорее всего, будет это кашель. И осенью то же самое. Поэтому очень важно, чтобы не было избытка слизи в организме. Но вдруг, если это произошло, такой сироп прям в помощь. И также, если вот бронхиты, ангины обложило горло, то это очень хорошо. Но в комплексе с этим могу сказать, что есть такой прекрасный порошок Трифала. Если все-таки получилось так, что у вас есть этот сырой кашель, Доларон вы пьете внутрь, а Трифалой разводите чайную ложку на стакан и полощите горло. Сода натуральная тоже хорошо, но Трифала не такое свойство, как и внутрь. Она тянет на себя слизь. И вы почувствуете просто после первого полоскания, насколько мощно очищает гортань. Бутылочка пластиковая, поэтому я думаю, это очень даже удобно, то что она не разобьется. По запаху немножко лекарством все-таки пахнет. Не так, что это прям совсем конфетка. Чуть-чуть лекарством пахнет. Но, повторюсь, по отзывам родителей, дети пьют спокойно. Вот такая консистенция у этого сиропа. Вот такая вот. И такой цвет. Но здесь ложка большая, поэтому вот это чайная ложечка. Такой объем детишкам в течение еды. Сейчас скажу, как на вкус. Ну, на вкус очень приятно. И признаюсь, что я сейчас сама в такой ситуации, что кто был на моих занятиях, знает, что я неделю говорила шепотом. Я проводила несколько занятий на улице, очень громко говорила на холодном воздухе, перенапрягла горло, может быть, переохладилась, и это повлияло вот такое осложнение на горло. Сейчас у меня уже все прошло, но небольшое остаточное явление есть, и поэтому вот мне вот прям приятно. И поскольку взрослым можно 2 чайные ложечки, я покушала печеных яблок, на самом деле получается реальный отзыв. Вот я выпиваю 2 чайную ложечку. Ну, прекрасное ощущение для полости рта, для гортани. Очень все приятно. Но понятно почему, потому что вот все здесь отражено. Травки. Каждая из этих трав имеет чудесное благотворное воздействие не только при лечении бронхитов, ангин и всего остального, а даже и на пищеварительную, и на нервную систему, на эндокринную систему. Поэтому Доларон можно употреблять просто как БАД, как добавку и для профилактики.